Ну, вот я поднимал тему декоммунизации, она для меня принципиально острая. Уже я считаю, что в честь таких живодеров, как Косиор, там или Дзержинский, не стоит центральные проспекты, улицы называть. И любой, демонтаж любого Пушкина это оправданная цель. Это только у Романенко, у Хомяка, у Еленина им подобных это трагедия. А в целом это абсолютно правильно. Потому что любой Пушкин, они когда заходили в какой-то Бердянск, то первым делом развешивали плакаты Пушкина с какими-то цитатами. Ну, оккупационная власть России. Пушкин, он сам не виноват, что сейчас происходит. Он был просто писатель, жил своей жизнью вольной. Был очень талантливый человек. Но сейчас это идеология того государства, которое нас пытается физиологически уничтожить. Арестович, нам не дают снарядов, потому что в Украине демонтировали памятники Пушкину, и США нам из-за этого тоже перекрывают э, помощь. Представьте, что говорит. Да, конечно. Я вообще Алексею Арестовичу желаю, чтобы там, где он жил, его везде окружали памятники Пушкину. Памятники Пушкина в Украине стояли скажем, в каждом угу углу, даже все. Я вообще не мог понять, почему. А когда начал читать историю, как Сталин отмечал столетие Пушкина, я понял, что потом прочитал его стихи, я их не читал. Я здесь знал только на Лукоморье дуб и кот ходит ученые по цепи. А все остальные стихи не знал. Но потом, когда я их начал читать, то увидел товарища самодержавца, который писал и о Полтаве, и послание Мискевичу и все остальное такой же у нас и господин этот, как его, Горький кстати, в Днепре, например ставили Пушкину памятник по распоряжению Николая Первого Николая Второго, еще при царе громада собирала деньги долго сопротивлялся Филатов против этого, видите, они с Арестовичем в этом одинаково мыслят ну демонтировали, ну и где-то спрятал его может, власть поменяется, а опять поставят. Не дай Бог, ты здесь. Я предлагал в телеграм-канале, что у меня такая фишка, я всегда пытаюсь найти знаменитых уроженцев Украины, не обязательно это были украинцы, которые нас прославили по всему миру. Начиная с Сикорского, заканчивая Возняком и другими, или Орховом. У нас тысячи есть э, уроженцев нашей страны, начиная от русинов, заканчивая украинцами. Там Эскли рассказывал про двух композиторов, которые взяли по 5-6 по Оскаров. Ставьте им памятники. Есть кому ставить. Чем мы хапаемся? Вот Саша Пушкин стоит в центре Москвы, там ему и место стоять. Пусть стоит. Вообще никаких претензий. Я же, правда, эту программу э, в школах, что надо читать Пушкина с детства там, или Булгакова, я всем предлагаю, давайте пусть россияне покажут нам пример, начнут наших, начиная от э, Лины Костенко изучать. И тогда мы можем перейти на Пушкина, как э, жесть доброй воли. Там нет ни одного прихода украинской православной церкви, украинской э, в России. А у нас тут должны эти все ячейки ФСБ стоять. И потом какой-то друг Трампа, Карсон рассказывает, и я про Трампа сегодня поговорю, что еврей, националист, фашист Зеленский борется с христианами. Это не христиане, это агенты ФСБ. Раз в три дня ловят же этих наводчиков, корректировщиков. Все же они православные. А где-то по православию написано, что можно на девятиэтажку наводить ракету межконтинентальную. Героев масса, ребят, которые сражаются. Их, их десятки тысяч. И себя взрывали, и на танки шли, и все остальное. Есть кому ставить и памятники, и мемориальные доски. Поэтому Арисовичу за русским кораблем, вместе с Романенко и этими всякими Еленинами, вроде и умные ребята, Ну, но, но такое запускают, что Ну, я за лагідну українізацію. Наші діти, внуки, вони все панують, вони будуть вільно спілкуватися, але насилля не можна допускати, і збієння, і ліцкування якогось людини. Ми маємо показати, що ми культурні і нормальні люди, і нам треба тягнутися. В общем, Арестович полное разочарование в очередной раз. Но он меня никогда не подводил, поэтому... Его адвокатам не дают права обжаловать его уголовные дела, это неправильно, надо давать. И вот если я оппонент Романенко, то не значит, что надо его посадить или убить. Я просто его оппонент. Он говорит свое, я свое. Я даже могу иногда его послушать тихоря в интернете.